Мы находимся в селе Перевалово, в новом коттеджном поселке Перевалово парк. И сегодня здесь самое выгодное предложение. Вот этот дом продается по очень выгодной цене. Пойдемте покажу, что это за дом. Данный дом построен из теплой керамики, стоит на монолитной плите. Здесь у нас 2 спальни и 1 мастер-спальня. Здесь у нас есть мастер-спальня, то есть тут есть ванная комната, гардеробная, большая кухня-гостиная. И вот они, 2 спальни. Первая спальня и вторая спальня. Перевалово, недалеко от города, Московский тракт. Берешь дом за 9 800, просто сказка цена. И ремонт тебе делают в подарок.